السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد وایاک نستعین. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اس وقت میں صحابہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сейчас, говорит Хузур, я представлю различные события из жизни сподвижников Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, которые свидетельствуют об их убежденности в его истинности и о том, какое влияние оказало на их сердца чтение книг Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам. А затем такие события, в которых Всевышний Аллах наставил сподвижников Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, посредством снов. Поскольку рассказы об этих событиях довольно длинные, поэтому я взял одно-два события по каждой теме, говорит Хузур. Хазрат шейх Зайнуль Абидин Сахиб разияллаху анху повествует: однажды очень сильно заболела сестра нашего брата, и мы решили, что у нас нет никакого другого выхода, кроме того, чтобы поехать в Кадиан. Хузур поясняет, то есть они приняли решение ехать в Кадиан, поскольку там находился будущий первый халиф обетованного Мессии, который был врачом. Или попросить у обетованного Мессии, алейхиссалам, чтобы он сам лечил и молился за нее. Далее он пишет: говоря коротко, мы отправились туда вместе с матерью и братом. В дороге мы сказали больной женщине, что мы скажем обетованному Мессии, алейхиссалам, что мы привезли тебя для лечения у Маульви Нуруддин Сахиба. Но ты скажи, что хочешь лечиться только у самого обетованного Мессии, алейхиссалам, а не у Маульви Сахиба. И когда мы приехали в Кадьян, во время разговора с Хазратом обетованным Мессии, алейхиссалам, он сказал, что ей надо лечиться у Маульви Сахиба. А она сказала: Хузур, я не готова лечиться у Маульви Сахиба. Хузур, лечите меня сами. Хузур выписал ей рецепт лекарства и принес 3 бутылки меда. И сказал: завтра я уезжаю в Лудхияну, а вы начинаете прием этого лекарства. И поскольку ваша болезнь очень опасна, поэтому сообщайте мне о ее состоянии посредством писем или сами приезжайте туда.
नुस्खा इस बीमारी वाले के लिए सख्त मुज़र Далее он пишет, мы взяли этот рецепт и показали его Хазрату Маулви Нуруддин Сахибу. तो वो 1 मिनट में मर जाएगा, मगर ये नुस्खा हजूर का है। Он сказал, это лекарство при такой болезни очень вредно. Если я дам это лекарство больному с таким заболеванием, то он сразу же умрет. Но поскольку это лекарство прописал Хузур, то эта женщина непременно выздоровеет. Поэтому мы стали давать ей это лекарство, и в течение 2-3 дней она выздоровела. कामिल यकीन था ही, इसलिए तो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नूरुद्दीन जैसे मुझे Такой была твердая убежденность Хазрата первого халифа обетованного Мессии в обетованном Мессии. Поэтому Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал, हमने इस्तेमाल करना है और इसी से शिफा होगी और अल्लाह ताला ने शिफा बख्शी। если Всевышний Аллах дарует мне людей, подобных Маулви Нуруддину, то произойдет духовное преобразование мира. А с другой стороны, это показывает веру этих простых деревенских людей, которые сказали, каким бы ни было это лекарство, мы будем принимать его, и оно дарует нам здоровье. И Всевышний Аллах даровал исцеление этой больной женщине. Хазрат Мия Мухаммад Шариф Кашмири, разъяллаху анху, повествует, что Мия Джамалуддин Сихвани, брат Маулви Мамуддина Сихвани, обратился к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, который в это время находился в мечети, со словами: «Это наш брат Мухаммад Шариф, и там, где он сейчас живет, очень сильно распространилась чума». Хузур поясняет, то есть молитесь за него, потому что в том районе распространяется чума. Далее он пишет, Хузур обратился ко мне и спросил, каким образом распространяется чума. Я сказал, первыми умирают мыши. Хузур сказал, это предупреждение от Всевышнего Аллаха. Затем я сказал, Хузур, когда на теле появляется красный нарыв, то человек остается живым, а когда желтый нарыв, то человек не выживает. Хузур спросил, вы туда ездили? Я спросил, а мне следует туда съездить? Он сказал, лучше воздержаться от этого. Но для того, кто обрел сильную веру, это не опасно, он не умрет от чумы. Я сказал, моя жена умерла от чумы. Хузур сказал, из этого стало ясно, что она не до конца уверовала в меня. Если бы ее вера была совершенной, то она не умерла бы от этой болезни. Я понял, что она не принесла обет верности сердцем. Затем Хузур сказал, чаще читайте истихфар. Вся наша семья заболела этой болезнью, я написал об этом Хазрат обетованному Мессии алейхиссалам, и он снова повторил, читайте истихфар. Мы стали читать истихфар, и по милости Всевышнего Аллаха все выздоровели. Господин Мия Мухаммад Шариф Кашмири повествует, Джамалуддин Сихвани Сахиб, отец Мия Сиддика Сахиба, сказал мне, однажды я подумал, если согласно откровению короли будут стараться снискать благословение от одежд Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, разве для нас это благословение недоступно? И думая об этом, у меня из глаз потекли слезы. Однажды мне представилась возможность взять в руки конец тюрбана Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, приложить его к своим глазам, и в результате этого мои глаза, которые ощущали жжение, словно был песок, полностью выздоровели. Сейчас, говорит Хузур, я расскажу о событии, точнее о 2 событиях, повествующих о том, какое влияние оказывало на людей чтение книг Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Хазрат Мия Мухаммаддин, сын Мия Нуруддин Сахиба, повествует. Как я уже рассказывал, Хузур поясняет, он уже рассказывал о своем событии. Дурное влияние лекций последователей индуистских общин Ария Самадж, Брахма Самадж и неверующих духовно убили меня и многих других подобных мне людей. Хузур объясняет, то есть они отдалили их от Всевышнего Аллаха и Ислама. Далее он пишет, находясь под этим влиянием, я жил бессмысленной жизнью до тех пор, пока мне не посчастливилось прочитать книгу Барахими Ахмадия. Хузур поясняет, это является милостью Всевышнего Аллаха, что Он дал ему возможность прочитать книгу Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, потому что есть много людей, которым не дается эта возможность вследствие того, что в их натуре свойственно упрямство.
Но этому человеку Всевышний Аллах пожелал явить свою милость. Далее он пишет: читая книгу Барахин Ахмади, я дошел до страницы 90, и после того, как я прочитал в примечании 2 на этой странице и в примечании 11 на странице 149 доказательства существования Всевышнего Создателя, мое неверие сразу же исчезло. Хузур объясняет, я думаю, что здесь он ошибся, потому что раньше цифры писали прописью, а не цифрами. И это доказательство существования Всевышнего Аллаха находится в первом томе собрания Писаний Хазрата Абитавана Мессии алейхиссалам, Рухани Хазаин, на странице 78, и он написал примечание 2, но это ошибка, это примечание 4, а не 2. А также на странице 153 первого тома Рухани Хазаин примечание 11, и это примечание напечатано на 4-5 страницах. И если прочитать все это доказательство, то становится абсолютно ясно, что Всевышний Аллах существует. Далее он пишет: когда я дошел до этого места, мое неверие сразу же исчезло, и мои глаза открылись настолько ясно, словно спящий человек полностью пробудился или словно мертвый воскрес. Это была зима 19 января 1893 года около полуночи, когда я дошел до того места, которое доказывало, что Всевышний Аллах должен существовать, и Он существует. Хузур поясняет, на этих страницах приводится доказательство существования Всевышнего Аллаха. Хазрат Абитаван Мессия алейхиссалам рассказывает о том, что у всего сущего должен быть и его Создатель. Он рассказывает об этих двух вещах, являющихся доказательством существования Всевышнего Аллаха, и это создает в человеке убежденность в существовании Всевышнего Аллаха. Эта тема очень глубокая, и сейчас нет возможности подробно рассказать о ней. Поэтому желающие могут прочитать об этом в книге Хазрата Абитавана Мессии алейхиссалам Барахин Ахмадия. Таким образом, повествующий пишет: «Было около полуночи, когда, читая книгу, я дошел до места, в котором говорится: у каждой вещи должен быть и есть Создатель». Прочитав эти слова, мое внимание обратилось к покаянию, и я покаялся. Во дворе стоял большой кувшин, наполненный водой. Были январские дни. Хузур обращает наше внимание. Вы представляете, насколько холодной была вода? Далее он пишет: у меня был щит на 3 опорах, я поставил его, и за этим щитом я снял себе свою набедренную повязку и начал ее стирать в этой холодной воде. В это время проснулся мой слуга по имени Мангату и спросил: что случилось? Что случилось? Дайте мне вашу повязку, я постираю ее. Однако в то время я испил такой духовный напиток знания, опьянение от которого не позволило мне говорить с кем-либо. И Мангиля, несколько раз задавший свой вопрос, наконец замолчал. А я, надев на себя очищенную еще мокрую повязку, начал совершать намаз. Мангиля с удивлением смотрел на меня, а я, пребывая в состоянии любви ко Всевышнему Аллаху, так долго молился, что Мангиля уснул. А я продолжал совершать намаз. Книга Барахин Ахмадия заставила меня совершить такую молитву, и после этого я никогда больше не оставлял намаз. Я подробно рассказал об этом для того, чтобы показать чудо Хазрата Абитавана Мессии алейхиссалам. Хузур объясняет, то есть он говорит, что я привел этот длинный и красивый рассказ для того, чтобы показать чудо того, как книга Барахин Ахмадия создала во мне духовное преобразование. Далее он пишет: когда я был еще совсем молодым и неженатым, Хазрат Абитаван Мессия алейхиссалам внушил в мое сердце такую веру, которая была выше звезды Сириус. И согласно поговорке, он сделал мусульманина мусульманином. Войдя в ночь в состояние неверия, благодаря чтению книги Барахин Ахмади, я встретил утро, будучи уже истинным мусульманином. Утром я стал совершенно не тем мухаммадином, который я был до вчерашнего вечера. Я был стыдливым человеком, но попав в компанию дурных людей, я утратил это качество.
Но Всевышний Аллах по своей милости, посредством Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, вернул мне это качество стыдливости, и я с наслаждением читал 7-й аят суры Аль-Худжрат. Хузур поясняет, речь идет о 8 и 9 аяте этой суры. Аллах внушил вам любовь к вере, и сделал Он ее прекрасной в сердцах ваших, и сделал Он ненавистными для вас неверие, нечестие, неповиновение, эти те, которые благоразумны. Это как милость от Аллаха и благоволение Его. И Аллах всезнающий, мудрый. Далее он пишет: после того, как я обрел эту веру, священный Коран, величие Бога и любовь к Нему навсегда утвердились в моем сердце. Во мне появилось страстное желание получить знание шариата, который является основой веры. Затем в 1893 и 1894 году я прочитал книгу Барахини Ахмади еще раз. Я читал ее после совершения намаза Тахаджуд. Затем я прочитал книгу «Зеркало совершенства ислама», которая является тафсиром, толкованием книги «Объяснение целей». Хазрат Мунши Мирза Джалалуддин, пенсионер, живущий в Булани, близ Хария, в области Гуджрат, пишет: взяв двухмесячный отпуск, я приехал из Сиалкота в Булани, где я в то время работал в должности землемера. Я взял у него адрес Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам и отправил ему письмо со своим обетом верности, и в октябре 1894 года я получил его ответ, в котором было написано, что принесение обета непосредственно на руке тоже важно. 5 июня 1895 года в восточной части комнаты, расположенной на крыше мечети Мубарак, я принес обет верности на благословенной руке Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Этот же Хазрат Мия Мухаммаддин, сын Мия Нуруддин Сахиба, рассказывает: «Я думал в своем сердце, что у меня совсем нет религиозных знаний. И если муллы будут беспокоить меня, что я буду делать? Спрашивать у Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам или у кого-то другого я стеснялся. Но Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сам ответил мне безо всякого вопроса, который бы я задал. Когда Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам лежал на правом боку на крыше мечети Мубарак головой к северу, и я, сидя за его спиной лицом к востоку, делал ему массаж. Я хотел задать ему вопрос, но стеснялся. Но Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам повернулся ко мне и громким голосом, таким, что я даже испугался, сказал: читающий наши книги никогда не будет побежден. Хузур поясняет: сегодня у нас есть эта сокровищница знаний, и мы должны стараться обрести их. По милости Всевышнего Аллаха, многие книги уже переведены на разные языки. Следующие теме посвящено два повествования. Одно короткое и одно длинное. Хазрат Чодри Фатих Мухаммад Сахиб рассказывает: моему брату Навабуддину приснилось, что Хузур попросил у меня 8 ане. Поэтому я вместе с Навабуддином поехал в Кадиан, чтобы рассказать Хузуру об этом сне и дать ему эти деньги. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: этот сон означает, что вы обретете знания. Когда Маульви Искандер приехал в нашу деревню, то я, Навабуддин и многие другие люди учились у него читать священный Коран и другие книги, написанными на языке урду.
И таким образом слова обетованного Мессии алейхиссалам исполнились. В нашей деревне было фикусовое дерево, которое мы продали Мирзе Низамуддину вместе с землей, на которой оно стояло. В это время в нашей деревне появилась чума, и во время прогулки с Хадратом обетованным Мессии алейхиссалам мы подарили ему деньги, полученные от продажи земли, на которой стояло это дерево. После этой прогулки Хузур поехал в нашу деревню, и там, стоя рядом с мечетью, он вознес мольбу, и благодаря этой мольбе чума в нашей деревне исчезла. Хазрат Фадлуддин Сахиб, разиллаху анху, рассказывая о том, как он принес обет верности, повествует: «Сначала я был человеком, абсолютно не задумывавшимся о религии, но затем, постепенно, благодаря обществу моих друзей, я стал учеником общины Накшбанди, потому что мои друзья принадлежали к этой общине, и наш духовный учитель жил в нашей деревне. Эта община называла себя последователями шариата и связывала себя с Хазратом Абу Бакр Сиддиком, разиллаху анху. Сначала они наставили меня совершать молитву и держать пост, а также совершать молитву тахаджуд, и приказали мне никогда не оставлять молитву тахаджуд. И если я увижу какие-то сны, то никому не рассказывать о них. В течение этого периода времени я увидел несколько снов и никому не рассказывал о них. Поскольку я был строителем, я остался без работы, то, получив разрешение своего духовного наставника, я вместе со своей женой, приехав в Амритсар, снял там дом. Однажды, по прошествии 2 лет после молитвы тахаджуд, во время чтения зикра, я уснул и увидел во сне, что с небес спустился сон ангелов в человеческом облике, которые расселись вокруг меня по кругу. Рядом со мной сел какой-то военачальник, затем с небес спустился золотой трон и встал в середину этого круга. И все это воинство в это время, проявляя уважение, встало. И я увидел, что на этом золотом троне сидят 2 внешне похожих святых человека, лица которых излучали свет. Я спросил у военачальника: «Кто эти святые люди?» Он ответил: «Справа на троне сидит любимый Богом Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, а слева любимый Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, сын Марии, алейхиссалям». Я сказал: «Сын Марии — это имя Хазрата Исы, алейхиссалям, который был посланником к сынам Израиля». Он сказал: «Нет, это не тот сын Марии, алейхиссалям, который уже умер, а это тот сын Марии, которого больше всех любит Хазрат Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям». Затем святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, своим благословенным голосом обратился к этому военачальнику и сказал: «Громко объявите людям, когда придет наш сын Марии, алейхиссалям, вы должны повиноваться ему, и тот, кто не будет повиноваться ему, тот не от меня». В этот момент меня разбудила моя жена и сказала: «Уже был произнесен азан на утреннюю молитву, а вы никогда не спали после тахаджуда. Идите в мечеть и совершите молитву». Я сильно рассердился на свою жену за то, что она меня разбудила. Говоря коротко, на следующий день я поехал в деревню и рассказал свой сон своему духовному наставнику. Он сказал: «Поздравляю тебя, тебе выпала честь увидеть святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Сейчас мы находимся в том месте, которое отличается от того места, где снизойдет сын Марии, алейхиссалям». Хузур поясняет, он разъяснил этот сон так, что скоро снизойдет сын Марии, а они находятся в другом отличном от этого месте. Далее он пишет: это время является временем прихода Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, и счастливы те, кто примут его. После этого я получил работу в учреждении, которое занималось строительством каналов. Я получил эту работу благодаря одному клерку. Работая там, я видел много снов, но я никому не рассказывал их по причине приказа моего духовного наставника не рассказывать о них. Я проработал там 15-20 лет.
Затем я оставил свою работу, приехал в деревню и стал там жить. Когда я приехал в деревню, я увидел, что один наш родственник по имени Маулви Мухаммад Чираг, который был нашим учителем и принадлежал к течению Ахли Хадис, стал мусульманином Ахмади. Он начал беседовать со мной о Хазрате обетованном Мессии алейхиссалам, но я не проявил никакого интереса к этому разговору, потому что я верил суфийским факирам и верил в то, что они являются истинными обладателями шариата. Поэтому я ничего не ответил Маулви Сахибу и сказал: да, есть такие люди, которые делают бизнес на религии и обманывают Божие создание. Но я все-таки решил спросить у своего духовного учителя, является ли притязание Хазрата Сахиба притязанием от Аллаха или это обман. Когда я пришел к нему домой и спросил у сына своего наставника, где духовный учитель, он, плача, ответил: он скончался уже 2 месяца назад. Просите нас за то, что мы забыли сообщить вам о его смерти. Мне стало очень грустно и тяжело, и в таком состоянии я вернулся домой. Однажды Маулви Сахиб снова обратился ко мне и сказал: ты образованный человек, тебе надо читать изречения и книги Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. И он дал мне книгу под названием «Джальса Мазахиб Махатасу». Я прочитал ее, и затем он дал мне 4 тома книги Барахина Ахмадия. После прочтения этих книг моему сердцу было внушено, что после Мухаммада, посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, не было такого человека, который написал такую книгу, которая призывает людей всех других религий признать истинность ислама. Он рассказывает, что после этого мое сердце охватило сомнение, и я подумал о том, что если этот человек, который представил этому миру, является правдивым человеком, и я принесу ему обет верности, то я принесу обет верности правдивому человеку. А если он ложен в своем притязании, то я могу принести обет верности лживому человеку. И в состоянии размышления об этом я пребывал в течение 2 месяцев. Маулви Сахиб приводил мне различные доказательства, но мое сердце не верило ему. Однажды, в первый день благословенного месяца Рамазан, я очень искренне и с рыданиями взывал ко Всевышнему Аллаху с мольбой: «О Создатель земли и небес! Если этот человек, то есть Мирза Сахиб, является правдивым, и ты не спаслал его в качестве посланника для исправления мира, то ты, являющийся скрывающим грехи, яви мне ясные знамения или открой мне истину посредством сна. Но если ты не покажешь мне какое-то знамение, то в судный день у тебя не будет против меня никакого довода, потому что у меня не было сил различить между правдивым и ложным человеком. И больше мне ничего не нужно. По прошествии 15 дней месяца Рамазан, после намаза Тахаджуд, я уснул на молитвенном коврике и увидел во сне, что я вместе с одним человеком отправился в город, и в дороге мы увидели сад, который был окружен забором около 1 метра высотой. Хузур поясняет, то есть они подошли к саду, окруженному забором высотой около 1 метра. Он пишет: этот сад был подобен раю. В нем текли каналы, в которых было мало воды, в нем находились великолепные дворцы, и мы решили войти в этот сад и погулять по нему. Мы хотели перелезть через забор, но не смогли этого сделать, но несмотря на это, мы приняли твердое решение войти в этот сад, и для этого узнать, где находится дверь в этот сад. Хузур поясняет, он рассказывает свой длинный сон. Он пишет: мы обошли сад с 3 сторон, с юга, запада и севера, но не нашли там никакой двери. Затем мы сказали друг другу: пойдем на его восточную сторону, возможно, там мы найдем дверь. Когда мы отправились на восточную сторону сада, мы увидели там одного человека, сидящего в тени дерева. Он рукой подозвал нас к себе и сказал: идите сюда, я расскажу вам о двери этого сада. А если вы не придете ко мне, то за всю свою жизнь вы не сможете найти дверь в этот сад.
Когда мы подошли к этому святому человеку, я неожиданно вспомнил свой сон, который я давно видел в Амритсаре. Хузур объясняет, во сне он вспомнил о своем давнем сне. Далее он пишет, мое сердце сказало мне, я видел во сне этого человека, сидящим вместе со святым пророком, саллаллаху алейхи вассалям, на троне. Поэтому я спросил его, кто вы, о святой человек? Он ответил мне своими благословенными словами, я являюсь сыном Марии, видите эти двери сада, идите и погуляйте по нему. Мы оба вошли в сад и долго гуляли по нему. Я почувствовал жажду и сказал своему спутнику, я испытываю жажду, а вода в этих обмелевших каналах находится очень низко, и я не могу достать ее. Уставшие мы сели под деревом, и через некоторое время из одного дворца появился один мальчик 10-12 лет, он держал в руке пиалу по форме напоминающей яйцо, в которой было что-то налито. Поскольку я испытывал жажду, поэтому я взял у него эту пиалу, выпил из нее половину и протянул ее своему спутнику. Но мальчик вырвал из его рук пиалу и сказал мне, это твоя часть, в ней нет его части. Моему спутнику стало стыдно от этого, и он сказал, уже поздно, пойдем, нам далеко еще ехать. И мы быстро пошли к двери, мой товарищ вышел из двери, а я еще оставался в саду, когда пришел сын Маульви Сахиба и разбудил меня. Он спросил меня, по какой причине вы сегодня после тахаджуд намаза уснули и не читали священный Коран. А я рассерженно сказал ему, я видел прекрасный сон, и ты сделал очень плохо, что разбудил меня. Он сказал, о Божий человек, уже прозвучал азан, и Маульви Сахиб ждет в мечети для совершения коллективной молитвы. Пойдем в мечеть. После совершения омовения мы прочитали коллективную молитву с Маульви Сахибом. После намаза я подробно рассказал о своем сне Маульви Сахибу и о том, как я до этого взывал с мольбой ко Всевышнему Аллаху. Я ему также рассказал, что кроме этих 2 раз во сне я никогда не видел ни Мирзу Сахиба, ни Кадиана. Маульви Сахиб дал следующее разъяснение этого сна. Сад, обмелевшие каналы и дворцы означает шариат. Улемы времени, которые обмелели и лишились духовного знания. Хузур поясняет, они лишились знания основ шариата. Дворцы означают поступки, и пиала тоже означает действия, содержащие в себе ошибки, и поэтому она не круглая, а имеет форму яйца. А намек на восточную сторону означает, что Кадиан расположен к востоку от нашей деревни. Объяснение этого дает тот хадис, в котором говорится, что Мессия снизойдет на востоке. А тот святой человек, которого вы видели во сне, является Хазратом Мирзой Гуламом Ахмадом, обетованный Мессией и обещанным Махди, алейхиссалам. И жест его руки означает, что до тех пор, пока вы не войдете в нашу общину, для вас не откроются двери рая исламского шариата. Всевышний Аллах явил вам те знамения, которые вы просили у Него. Потом Он сказал, в пятницу мы собираемся ехать в Кадиан, поедем вместе. Если тем святым человеком из вашего сна окажется Хазрат Сахиб, то поверьте ему. В ином случае вас никто не будет ни к чему принуждать. Говоря коротко, мы отправились в Кадиан в четверг. Когда мы приехали в Кадиан, у меня поднялась высокая температура. Маульви Сахиб сказал Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, этот наш юноша приехал сюда в поисках истины. Он постился, сейчас у него поднялась температура. Хазрат Сахиб сказал, Маульви Сахиб, почему мы разрешили ему поститься в путешествии? Если бы у него поднялась температура или он заболел чем-то, то что бы вы делали? Это противоречит требованиям священного Корана. Хорошо, мы пришлем вам лекарство, и иншаллах он выздоровеет.
Это лекарство принес, кажется, Мухаммад Али. Я принял лекарство, и моя температура спала. Поэтому я находился в полуобморочном состоянии, и я не узнал Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. На следующий день была пятница, мы совершили омовение и пораньше пошли в мечеть, чтобы занять место в первом ряду. Мы заняли места в первом ряду. Первым пришел Маулви Абдуль-Карим Сахиб, затем Маулви Нуруддин Сахиб, будущий первый халиф, и после них пришел Мирза Сахиб. И увидев его, я сразу узнал его и сказал, что это тот святой человек, которого я видел во сне. И я сказал Маулви Сахибу, это тот святой человек, сын Марии, которого я дважды видел во сне. Это успокоило Маулви Сахиба, и он понял, что я принесу обет верности. Мы приехали в Кадьян вчетвером, я, Маулви Сахиб, мой двоюродный брат, которого я видел в своем сне, и четвертым человеком был Гончар из нашей деревни, который тоже приехал с целью дать обет верности Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам. Пятничную проповедь произнес Маулви Абдуль-Карим Сахиб, и он же, кажется, возглавил намаз. После пятничной молитвы было объявлено, что тот, кто хочет, может принести обет верности. И многие люди, включая Гончара, стараясь опередить друг друга, устремились к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам. Когда я тоже хотел пойти дать обет верности, меня остановил мой двоюродный брат, которого я видел во сне. Он остановил меня, зародив во мне сомнения. Он сказал: «Ты читал книги Мирзы Сахиба, и эти мысли воплотились в твоем сне, который является ложным. И кроме этого сна у тебя ничего нет». И он также добавил: «И это не что иное, как обман». Я был слаб разумом. Хузур поясняет, это означает, что не смог принять самостоятельного решения, попал под влияние другого человека. Он продолжает, и таким образом он удержал меня от принесения обета верности. На следующий день, рано утром, мы вчетвером отправились из Кадьяна в свою деревню. Когда мы проезжали мимо деревни Молибали, расположенной чуть далее Баталы, Маулви Сахиб спросил меня: «Ты дал обет верности?» Я ответил: «Нет». Он сказал: «Если все, что было в твоем сне, исполнилось, то почему ты не принес обета верности?» Я сказал: «Этот человек остановил меня и сказал: ты читал книги Мирза Сахиба, поэтому эти же самые мысли воплотились в твоем сне. И кроме этого сна у тебя ничего нет». Услышав это, Маулви Сахиб сильно рассердился на меня и на моего двоюродного брата и сказал: «С этого момента между нами прервались отношения учителя и ученика и родственные отношения». Мы приехали в свою деревню к молитве Аср. После этого мы прожили в деревне 4-5 дней, и все это время Маулви Сахиб был сердит на меня. Неожиданно я получил письмо Бабуджана Мухаммада из деревни Баханбари, в котором он написал: «Из Баханбари я приехал в Харчавал. На берегу канала мне дали дом, и у меня много работы. Я слышал, что ты оставил свою работу, поэтому как только получишь мое письмо, обязательно приезжай в мой дом в Бахан-Бари или в Харчавал». Поскольку я находился в подавленном состоянии, я приехал к нему в Харчавал, проезжая через Кадьян. Бабу Сахиб встретил меня с большой радостью, и на следующий день он поручил мне работу, которой я стал заниматься. На третий день мне приснился сон, в котором я видел, что ко мне пришел Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам и сел рядом со мной. Я с большим уважением к нему встал и, согласно тому, как делается по отношению к сидящему на престоле, хотел поцеловать его ноги, но Хазрат Сахиб остановил меня своей благословенной рукой и сказал, что это является многобожием. Затем он сказал: «Послушай, Фазлиддин, ведь ты попросил в своей мольбе явить тебе знамение и сказал, что если тебе будет явлено знамение, явно или посредством сна, то в судный день тебе не будет задано вопрос о том, почему ты не уверовал в Хазрата обетованного Мессию алейхиссалам. Сейчас тебе уже дано это знамение». Сказав эти слова, он ушел, а я проснулся и разрыдался настолько сильно, что мой ворот рубахи намок полностью. И я, ничего не сказав Бабу Сахибу, босиком побежал в Кадьян. То есть побежал без обуви даже.
Какой-то человек увидел меня бегущим и рассказал Бабу Сахибу, что он видел, как я бежал в свою деревню. Бабу Сахиб сразу же верхом на лошади помчался за мной, догнал меня на мосту канала Харчавала и спросил: «Что с вами случилось? Что вы, ничего не сказав, бежите в свою деревню?» Я сказал: «Оставьте меня, я бегу не в свою деревню, а в Кадиан». Услышав слово «Кадиан», он сильно разгневался, поскольку он был и до сих пор остается противником Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам. И он не позволил мне идти дальше, но я проявил упорство и сказал: «Бабу Сахиб, дайте мне уйти, иначе я на этом же месте сейчас умру, потому что меня ведет какая-то невидимая сила, и я даю вам обещание, что через 3 дня я вернусь». Говоря коротко, он отпустил меня. Мое сердце сказало мне: Мирза Сахиб является правдивым человеком, потому что он раскрыл то, что было в моем сердце, и сказал, что мне был приведен убедительный довод его истинности. Я приехал в Кадиан и сказал Мирза Исмаил Сахибу, работающему в издательстве, находящемуся возле колодца, где сейчас расположен офис книжного магазина. Он сказал, что я хочу встретиться с Хазрат, спросил, что я хочу встретиться с обетованным Мессией, алейхиссалам. Он сказал: «Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, придет в мечеть Мубарак во время молитвы Зухр. Вы сможете там его увидеть». Но в этот день он не пришел в мечеть Мубарак на молитву Зухр, а пришел на молитву Магриб. И я имел честь встретиться с ним и сказать: «Хузур, я хочу дать вам обет верности». Хузур сказал: «Обет верности будет приниматься через 3 дня». Так я остался в Кадиане на 3 дня, и через 3 дня я, Мир Касым Али, редактор журнала «Фарук», и еще один человек, имени которого я сейчас не помню, возможно, это был Маульви Сарвар Шах Сахиб, мы втроем дали обет верности и вошли в лоно Ахмадията. Таким образом, Всевышний Аллах приводил людей к принесению обета верности. Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал: «Большую часть нашего проповедования совершают ангелы. Пусть Всевышний Аллах повысит степень этих сподвижников и даст возможность их потомкам продолжать добрые деяния их предков». Сейчас, говорит Хузур, я хочу рассказать об одном мученике, погребальную молитву которого я возглавлю после пятничной молитвы. Имя этого мученика — уважаемый Чодри Нусрат Махмуд, сын уважаемого Чодри Манзура Ахмад Гундала. Я хочу вас познакомить с его семьей. Ахмадият пришел в их семью через Хазрата Чодри Анаятуллу, Разилуху анху, который был сподвижником Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, и приводился двоюродным братом уважаемому Чодри Ихласу Ахмаду, дедушке мученика. Позже, благодаря его стараниям, Чодри Ихлас Ахмад в период первого халифа Обетованного Мессии принес обет верности. Семья мученика из Бахвалпора, области Сиалкот. Господин Чодри Нусрат Махмуд долгое время, около 30 лет, жил в Монди Бахауддине. А в 2008 году вместе со своей женой и младшей дочерью они уехали в район Ланг-Айсленд в Нью-Йорке и получили там вид на жительство. Господин Нусрат Махмуд родился 6 марта 1949 года в Бахвалпоре, области Сиалкот. Он закончил магистратуру в Мари-колледже Сиалкота и затем поступил на работу на сахарный завод Шах-Тадж в Монди Бахауддине и проработал там около 35 лет в качестве менеджера. Затем, как я уже сказал, говорит Хузур, он переселился в США. В сентябре он приехал из США в Пакистан с целью организации свадьбы своей младшей дочери Шаизы Махмуды. А 5 октября состоялась свадьба Шаизы Махмуды с господином Саад Фаруком, мучеником, который обрел мученическую смерть на 3-й день после своей свадьбы. Саад Фарук был сыном господина Фарука Ахмада Кахлу. И, как я уже рассказывал раньше, говорит Хузур, в пятницу 19 октября Саад Фарук обрел мученическую смерть. Его сват, господин Фарук Ахмад Кахлу,
Вместе с некоторыми другими членами семьи после пятничной молитвы возвращались домой. Когда несколько неизвестных открыли по ним огонь. Саад Фарук, который ехал на мотоцикле, обрел мученическую смерть там же на месте, а 2 человека получили ранения. Чодри Нусрат Махмуд Сахиба 1 пуля попала в шею и 2 пули в грудь. Его сразу отвезли в больницу Аббаси Шахид. А затем перевезли в больницу Агахана. Его лечили 38 дней, но так и не оправившись от ран, которые усугубила инфекция, 27 ноября во вторник в 11 часов ночи он встретился со своим истинным владыкой и обрел статус мученика. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Покойный мученик по милости Всевышнего Аллаха был Муси, и у него было сильное желание служить религии. Во время жизни в Манди Бахаудине он имел честь служить общине секретарем отдела по свадебным делам, секретарем отдела по призыву к Всевышнему Аллаху и заниматься также и другими делами. После переселения в США в Нью-Йорк в 2008 году он также имел честь служить общине в качестве секретаря по воспитанию. Покойный был очень искренним и глубоко верующим человеком. Он был награжден медалью за верную службу на заводе, где он работал. Он активно участвовал во всех движениях общины. Если по какой-то причине он не мог участвовать в программе по призыву к Аллаху, тогда он предоставлял для этого свою машину, чтобы получить награду Всевышнего Аллаха. Его сын Кашиф Ахмад Даниш пишет о нем: «Я всегда видел своего отца очень добрым и любящим своих детей человеком. С детства и до своей молодости я видел, что он постоянно заботился о своих детях. Он всегда старался дать нам хорошее образование и воспитать нас высоконравственными людьми. Он общался с людьми очень мягко и на очень интеллигентном языке. Он никогда не обращался к детям на «ты». Он всегда обращался к ним на «вы». Ему очень нравилось, когда я занимался делами общины. Он наставлял нас поддерживать прочную связь с Ахмадийским халифатом. Приходя домой со службы, он в первую очередь спрашивал детей о совершении ими молитвы. Если они по какой-то причине не совершали намаз, то он говорил им: прочитайте намаз. Когда дети были еще маленькими, он брал их с собой в мечеть для совершения коллективной молитвы. Он проявлял особую заботу о своей молитве во время работы или поездок. Он ни с кем не говорил жестким тоном и всегда являл собой образец нравственности. Все любили его из-за его мягкости, вежливости и жизнерадостности. Жена уважаемого покойного в данный момент находится в США. Она тоже приезжала в Пакистан, но заболела там и вернулась обратно. Она лечилась. Молитесь за нее. Пусть Всевышний Аллах дарует ей исцеление. Их сын Кашиф Ахмад Данеш живет в Канаде, и он имеет честь служить общине в качестве заместителя главы молодежной организации общины. У покойного осталось 3 дочери. Самая младшая из них — вдова Саада Фарука, мученика. Господин Мухаммад Мунир Шамс, миссионер общины, который около 11 лет работал миссионером в Манди Бахаудине, написал, что он имел возможность работать вместе с ним в качестве миссионера области. Он был начальником отдела на сахарном заводе, и в общине он был главой организации Ансаруллах, а также секретарем отдела по свадебным делам. Он был главой комитета гостевого дома при мечети и миссионерском доме. Он регулярно совершал 5-кратную молитву, затем во время молитвы Зухр он сначала совершал молитву и только потом уходил домой на обед. Поскольку дом миссионера находился рядом с мечетью, то когда мне хотелось остаться наедине помолиться Всевышнему Аллаху, я приходил в мечеть. И каждый раз я видел там господина Нусрат Махмуда, который с рыданиями молился Всевышнему Аллаху. Он всегда вовремя платил обязательные взносы в полном соответствии со своим доходом.
Он активно совершал пожертвования, заботился о бедных, нуждающихся, инвалидах. Он очень любил чистоту и проявлял также заботу о гостевом доме. Во время прогулок со мной он говорил только на религиозные темы об общине, призыве к Аллаху, а не о мирских делах. Он предоставлял свою машину для общинных дел и во время свадеб бедных девушек. Когда он ехал на своей машине, он всегда подвозил бедных людей. Я никогда не видел его находящимся в состоянии ярости. Один его слуга Ахмади рассказывает: «Я работал у господина Нусрат Сахиба 25 лет. Он ни разу не ругал меня, никогда не сердился на меня. На каждый день Ида он дарил своим работникам новую одежду и деньги. Он сильно любил ахмадийский халифат и всегда слушал проповеди халифа времени в прямом эфире и во время прогулки рассказывал людям, что сегодня Хузур говорил о таких-то, таких-то вещах и дал такие-то, такие-то наставления. Он всегда давал предпочтение вере перед миром. Когда нужно было ехать на какую-то церемонию, он в первую очередь отвозил туда миссионера с его семьей, а потом отвозил свою семью. И он обязательно приглашал на все мероприятия бедных людей, да возвысит Всевышний Аллах его степенями в раю и даст возможность его потомкам продолжать его добрые деяния. Пусть Всевышний Аллах убережет всех мусульман Ахмади в Пакистане от врагов Ахмадията и, оказывая свою особую милость, явит им новые победы и достижения. Как я уже сказал, надо много молиться за них. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر